и, Вроде, и она он... приняла правильное решение закона Ну, и мы же прекрасно понимаем, что сегодня любой человек это человек системы. То есть была выбрана система, он находится в в этой системе. Ну, где-то его там зарплатой давят, там какой-то карьерной лестнице. И когда общественное закон, общественный закон, у него перед, э, есть возможность сказать, что, что я, ну это же люди, это же не я, ну как я могу меня же и, и, да, и, да, да, да и понимаете, вот такая вот, такая вот ситуация ну, такие хитрости, которые у нас за 8 лет. Я уже понял, что вы будете идти будем путем обращаться во все правоохранительные органы. Если будут отказы, если на уровне, на Киевский, на Киевске, и тоже есть куда обратиться. Да, есть, да. Просто вопрос в том, что все должно быть в юридическом поле. То есть нужно начать с того, что, как вы считаете, есть проблема в районах люди обращаются, там, любой человек написал, у нас есть какая-то вот проблема, официально пишет обращение к общественной организации. Почему? Потому что организация может заниматься членами своей организации. Вот, он, например, должен или стать членом организации или официально обратиться. Мы согласно с вывоз, что идем, чтобы э, не сказали, что мы делали это незаконно Поэтому мы шагово не перепрыгивая ни через такие станции, чтобы не было того, что мы можем позвонить, могут позвонить, сказать, но ну, это ж же не, не для этого собрали. Мы идем за законы и как я всегда говорю, э, человек на этой цепочке вообще кто-то появится солнышко, врубит хвост сзади, врубит хвост сверху и скажет, я... я этой цепочке мы а, там мы не в. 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 Теперь появилась опушка да, на, на области каждый день, яracias, секунду, я каждый день на таких мероприятиях и на гораздо больше, я знаю, что находится плота, кому уже вот это все вот так вот, И, и он вот они пришли, уже решат наши все проблемы, или вот эти вот негодяи виноваты во всем, что было в моей жизни 50 лет.

но, опять, опять. Мы же, мы, же, мы, же, мы, же мы должны объединиться, И чем мы будем больше, тем мы быстрее решим эти сроки. Сейчас по э, молокозаводу да? нужны человеческие ресурсы, нужно заниматься опросом. Нужно ездить, люди э, людям ходить, подписи собирать. Вот, это человеческий ресурс. И поэтому я и говорю, что нужно должны чтобы было быстрее. Потому что если приедет там наша команда, да, да, мы это объединим там за вами. Если каждый сознательно подойдет к этой команде, мы зайдет в город, там, да, он скажет, я уже, не надо, чтобы мы или, или я готов, ну, что, чем помочь. Мы даем план, э, ламп, вот. У вас вот есть Михаил, очень порядочный парень. Я же говорю, что вот вы, Он скажет, где, это, где этот адрес, где они будут располагаться. Опять же, предприниматели по мудринам с этим. Чтобы было невозможно, я, я приехал, что мы понимаем, том, что малый средний бизнес желающий, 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 потруд, потруд, и мы стараемся, что, что каждый, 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 каждый,

не то, что он... да, да, ты, не же на гачку. ты не то, ты Я думаю, со временем сейчас подпишем с какими-то послужил больше 25. студентам, будет юристов, которые служилось на вас. Я бы помогаю. Я бы решаю, приходит еще примемо. И гарные мы будем принимать.

где будут ответы на этот вопрос? А можно я попробую? еще поразю вас? А я ничего, я просто стою. А, Мож можно так, я, Мож Мож так Мож сделать пару фотографий? Да. -то меня, -то я я с с на следующий день являюсь служащим 90-го батальона 1-й бригады. Хотя, ну, завышают заложать но... я не могу вас раздавить.

У нас много чего лет делать, и будем дальше делать. вашу можно? будет через... Да, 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 мы